Здравствуйте, меня зовут Иванова Наталья, я руководитель линии консультаций группы компаний «Камин». Фонд социального страхования разработал систему социального электронного документооборота, далее СЭДО, для взаимодействия посредством юридически значимых электронных документов между медицинскими организациями, Фондом социального страхования, работодателями и другими организациями. С помощью социального электронного документа оборота Фонд социального страхования сможет передать страхователю юридически значимую информацию и получить подтверждение. Например, проинформировать работодателей о выданном, закрытом или оплаченном листке нетрудоспособности. В этом видео я расскажу, как подключить социальный электронный документооборот в программах «Камин». Данный механизм реализован в версиях 5.0 и версии 5.5. Рассмотрим на примере программы 1С Камин «Зарплата» версии 5.0. Если в организации настроен обмен электронных листков нетрудоспособности с Фондом социального страхования, то для работы с СЭДО дополнительных настроек не требуется. Напомню, настраивается данный сервис в разделе «Главное. Настройки учета». Если обмен электронных листков нетрудоспособности с ФСС не настроен, то обязательно необходимо его настроить и заполнить сертификаты организации и сертификаты Фонда социального страхования. По умолчанию доступен функционал получения извещений ПВСО и отправка подтверждений получения. Находится он в разделе «Отчетность», группа пособия, извещения ФСС. Для работы с остальным функционалом необходимо в карточке организации на закладке «ЭДО» нажать на настройки социального электронного документа оборота и далее установить флажок «Получать сообщение об изменении состояния электронного листка нетрудоспособности». Далее сохранить данные изменения. И после этого в разделе «Отчетность», группа «Пособия» появится два новых пункта: сообщение ФСС об изменении электронного листка нетрудоспособности и согласие на уведомление об ЛН. Извещение ФСС. Для получения извещений необходимо воспользоваться командой «Получить из ФСС». По данной команде будут получены существующие извещения и сформированы документы. По команде «Открыть извещение ФСС» открывается документ, который прислал Фонд социального страхования. Необходимо с ним ознакомиться и подтвердить получение. Подтвердить получение необходимо в течение 1 дня со дня получения такого извещения. Если подтверждение не произошло, то фонд в течение 3 рабочих дней со дня истечения срока направит работодателю извещение заказным письмом, как это было ранее. После отправки подтверждения необходимо отправить реестр с недостающими сведениями. Сделать это нужно в течение 5 рабочих дней. Согласие на уведомление об электронном листке нетрудоспособности. В программе предусмотрена подготовка заявления работников о согласии на получение уведомлений от Фонда социального страхования о состоянии электронных листков нетрудоспособности и контроль за получением таких согласий. По результатам получения от работника заявления в электронной форме следует установить флаг, соответствующий состоянию документа. То есть сотрудник подписал согласие или сотрудник не планирует подписывать согласие. В списке согласий на уведомление об электронных листках нетрудоспособности есть возможность произвести выборку состояния согласия. Не оформлено, ожидает подписания, подписано, не планирует подписывать или отозвано. Если от работника получено согласие, то по команде «Включить подписку» следует отправить запрос в Фонд социального страхования на включение подписки организации на получение сообщений от Фонда социального страхования об изменении состояния электронных листков нетрудоспособности сотрудника. Если сотрудник отзовет свое согласие или будет уволен, то по команде «Отключить подписку»
следует отправить запрос в Фонд социального страхования на отключение подписки организации на получение соответствующих сообщений Фонда социального страхования об изменении состояния электронных листков нетрудоспособности сотрудника. Сообщение Фонда социального страхования об изменении электронных листков нетрудоспособности. При подключенной подписке на сообщение Фонда социального страхования по команде «Получить из ФСС» можно загружать сообщения по сотрудникам, которые подтвердили свое согласие на обработку персональных данных о наличии состояния листка нетрудоспособности. В результате загрузки сообщений от Фонда социального страхования работодатель получает информацию о номере листка нетрудоспособности и его статусе. Программа предоставляет возможность сразу обработать полученное сообщение. К требующим обработки сообщениям относятся новые сообщения, сообщения о закрытых электронных листках нетрудоспособности, а также сообщения об аннулированных листках нетрудоспособности. Также имеется возможность создать документ «Расчет пособия по временной нетрудоспособности» и сразу загрузить сведения о нем из ФСС. Данная операция производится в списке сообщений в колонке «Больничный».